Я представляю вашему вниманию Арели Мутон-Резук, профессора Новой Сорбонны, Института театральных исследований Университета Париж-3. Арели исследует такую пограничную область, стык музея и театра. Ее диссертация называлась «Экспонировать театр от сцены к стенду». Арели автор многочисленных публикаций, посвященных театру в традиционных пространствах, в частности в музеях и библиотеках. И также Арели известна как организатор многих конференций, которые исследуют разные сложные темы восприятия, зрительское восприятие, освоение новых пространств, работа с подростками при помощи театра и многие-многие другие. Вашему вниманию Арели представит лекцию, которая называется «Размышляя в пространстве. Вопросы о политической экологии театра». Здравствуйте. Bonjour à tous. Pour commencer, simplement, j'aimerais remercier beaucoup Yulia Kleinman, Yulia Starovoitova et toute l'équipe et du festival et de l'Institut français pour leur aide très précieuse et pour leur soutien. Добрый день. И прежде всего я хочу начать с благодарности. Большое спасибо Юлии Клейнман, Юлии Старовойтовой и всему коллективу как фестиваля, так и французского института за их ценный вклад в организацию. J'en profite aussi maintenant pour remercier ma traductrice et Elena Gordienko qui a traduit un certain nombre de textes que vous allez avoir donc en russe et que je n'aurai donc pas besoin de vous lire. А еще я хочу поблагодарить за перевод устного переводчика, который здесь присутствует, и главное Елену Гордиенко, которая перевела все цитаты на русский язык в презентации. То есть вы сможете их читать сами, своими глазами. Alors, je vais enchaîner sur le spectacle Storm et je vais vous parler philosophie, politique et écologie. И я начну со спектакля как такового и перейду к политической и экологической философии. Une chose qui est très remarquable actuellement dans le théâtre en France, et je parle des institutions théâtrales, c'est qu'elles se proposent d'être des lieux pour penser. И замечательное движение, которое сейчас происходит во Франции, я говорю не просто о театрах, а о театральных учреждениях Франции, это то, что они предлагают места проведения спектаклей воспринимать как места мышления, места мысли. Le mot de penser est partout, dans les titres, dans les slogans, dans les argumentaires, dans les notes d'intention des artistes. Pensez avec nous. И вот слово «мыслить» присутствует повсюду, и на афишах, и в слоганах, и в рекомендациях артистам. То есть это слово «мыслить» присутствует повсюду. Mais si le théâtre pense, comment pense-t-il, que pense-t-il et qui pense? И если театр мыслит, то как он мыслит, что он мыслит и кто мыслит? Et s'il pense, comment est-ce qu'il vient habiter les lieux? И если он мыслит, то как он заполняет пространство, как он становится жителем пространства? On peut poser la question autrement. Qu'est-ce que le théâtre peut faire pour nous? Ставя вопрос иначе, что может сделать театр для нас? Dans un livre qui vient de paraître, le philosophe Jacques Rancière, que vous connaissez sans doute pour Le spectateur émancipé, И в недавно опубликованной книге философа Жака Рансьера, которую вы, очевидно, знаете по книге «Эмансипированный зритель», Jacques Rancière fait le constat que le théâtre politique aujourd'hui, il parle surtout de la mouvance post-dramatique du théâtre, manque d'impact. И он говорит о том, что политический театр, он говорит в основном о постдраматическом театре, испытывает дефицит влияния. Et son analyse, c'est que ça a divergé, c'est devenu trop différent des formes par lesquelles la pensée politique des gens s'exprime aujourd'hui, quand ils descendent dans la rue, quand ils font le printemps arabe.
quand ils protestent contre les régimes autoritaires, contre les lois économiques, ça a divergé des formes du théâtre. И в своем анализе он констатирует, что формы протеста как такового очень сильно оторвались от форм театра. Имеется в виду формы реального протеста, такие как арабская весна, протесты против каких-то автократичных режимов, экономических законов и так далее. То есть когда люди берут транспаранты и выходят на улицу, эти формы протеста очень сильно стали отличаться от театральной формы. Lui dit, il faut une correspondance entre les deux. И он утверждает, что между этими двумя формами протеста, театрального и политического, нужно обязательно соответствие. Ce que je propose aujourd'hui avec vous, c'est de penser à l'envers. Pas que les formes théâtrales ne sont pas proches des formes d'expression politique, mais qu'il nous manque une expression politique à la hauteur du théâtre in situ. И я вам предлагаю сейчас подумать наоборот. Не то, что театральные формы испытывают недостаток в политическом протесте, а думать о том, что нам не хватает политического выражения, которое было бы на высоте театрального перформанса. Ce que je vais soutenir, c'est qu'il y a un devenir écologique du théâtre et qu'on a beaucoup à apprendre du théâtre pour une approche écologique de la politique. И то, что я вам предлагаю, о чем предлагаю подумать, это о том, что существует экологическое становление и что нам нужно многому в театре научиться для изучения этого экологического подхода. Juste pour mentionner que sur l'image, vous avez quelques œuvres d'une artiste qui travaille sur le problème du logement à Paris et le titre est « Nombreux rangements idéal pour couple ». И просто хочу, чтобы вы обратили внимание на вот эти картинки. Это произведение современного художника Флор Шуман, который работает над проблемой мест жительства в Париже и называется различные многочисленные способы размещения, наверное, и идеалы для пары. Alors mes travaux, ce dont je vais parler aujourd'hui, ça vient d'un groupe de travail, un programme de recherche qui s'intitule « Les lieux où l'on pense » et qui envisage les théâtres, les bibliothèques et les musées. То, о чем я буду говорить сегодня, происходит из такого проекта программы исследований, который называется «Места, где думают». И речь идет о театрах, библиотеках и музеях. Il y a eu tout récemment à Paris un colloque qui a donné lieu à un livre. Et le livre, il peut être téléchargé sur le site de l'Institut des musées, l'Institut international des musées. Il est en grande partie en français, mais aussi un peu en anglais. Недавно в Париже проходила конференция, в результате которой последовала публикация книги, и эта книга доступна в цифровом формате на международном сайте музея. Ну, в основном там на французском, конечно, но есть часть и на английском. Alors, travailler sur les lieux, du point de vue que je prends, cela se fait à la suite de travaux très connus de l'historien Pierre Nora sur les lieux de mémoire, et plus récent encore, de Christian Jacob sur les lieux de savoir. И с моей точки зрения, те места, о которых пойдет речь, опираются на две работы предыдущего времени. Это работа известного историка Пьера Нора «Места памяти» и работа Кристиана Жакоба «Места знания» или «Руки интеллекта». Les deux travaux pensent les lieux d'une façon complexe. Il y a des lieux matériels, des lieux délimités, des lieux abstraits, des lieux symboliques. Le terme de lieu peut être compris de façon très complexe, très différente. В обеих работах места мыслятся совершенно в разных аспектах, как в виде такой комплексной единицы, как материальные, ограниченные категории и также как категории абстрактные. Sur les lieux de savoir, Christian Jacob travaille sur différentes échelles. Ça va du petit bureau dans lequel on travaille, du meuble bureau sur lequel on travaille, au laboratoire scientifique,
mais aussi des villes phares dans l'Antiquité jusqu'à aujourd'hui, et puis des routes par lesquelles transite le savoir, donc aussi des phénomènes comme ça immatériels. И здесь в книге Кристиана Жакоба «Места знания» используются различные масштабы, то есть берется от самого маленького масштаба, от рабочего стола, за которым мы работаем, предмет мебели, дальше рассматриваются целые кабинеты, научные лаборатории и переходит к масштабам города, какого-то мегаполиса в смысле античности и дальше уже к нематериальному, то есть к тому пути, который проходит знание, чтобы попасть к кому-то. Un terme qu'il a utilisé récemment, c'est celui de granularité. Il est attentif à la granularité des environnements matériels, le petit grain et l'organisation entre les grains, la texture, la matière. И термин, который он использует в своей книге, гранулярность. То есть он внимателен к этой гранулярности, иначе говоря, к текстуре пространства, то есть как пространство организовано. Récemment, il est donc intervenu avec nous dans les lieux pour penser et il a décrit la pensée, et c'est la citation que vous avez ici, la pensée comme topographie et comme parcours, comme plan et comme mobilité. C'est comme réticulation, comme réseau des lieux, comme déplacement, comme progression. L'idée, c'est à la fois des espaces fixes et puis des choses très mouvantes. И цитаты, которые вы видите здесь, мысль как карта и как путь, как планы, как движение, как структурирование, перемещение и движение вперед. Мысль выделяет объекты, деконструирует их, собирает, артикулирует, переводя из одного масштаба в другой. То есть идея здесь как такового пространства. La pensée, c'est isoler des objets, c'est les déconstruire, les assembler, les articuler. C'est passer d'une échelle très vaste à une autre, beaucoup plus petite, et de l'un à l'autre. И мыслить означает деконструировать объекты, разбирать их и собирать их вновь, и таким образом перемещаться от очень крупных масштабов к очень маленьким, и наоборот постоянно двигаться от одного масштаба к другому. Donc la première hypothèse que je fais ici avec vous, c'est qu'il est possible de considérer le théâtre in situ comme un dispositif de pensée. И первая гипотеза, которую я хочу рассмотреть с вами, это можем ли мы рассматривать театр in-situ или театр локальный, театр на местах, тот театр, который существует в реальности, как некий фиксированный образ. Que ça peut générer, susciter des opérations de pensée spécifiques. Oui, mais lesquelles? И может ли он генерировать какие-то особые мыслительные операции? Если может, то какие? Un premier constat qu'on peut faire, c'est que dans les lieux de mémoire ou dans les lieux de savoir, il n'est pas question de théâtre. И надо здесь заметить, что ни в одной из книг, ни в местах памяти, ни в местах знания речь не идет о театре. Très peu. Molière, notre auteur, est un lieu de mémoire nationale. Pour les commémorations nationales, on peut faire un peu de performance pour animer. И очень мало, скажем так. То есть Мольер, конечно, это национальный герой, поэтому здесь ради такого имени можно устроить представление, можно устроить спектакль. Pourtant, on pourrait soutenir que le théâtre est un lieu de mémoire, ou bien que le théâtre produit du savoir. Но при этом можно утверждать, что театр является местом памяти, и с другой стороны, что театр может продуцировать знания. Des savoirs propres au théâtre. Знания, связанные с театром. Et pourtant, ce n'est pas en ces termes, mémoire ou savoir, que le théâtre aujourd'hui se théorise ou se positionne, mais bien du côté de la pensée. Ну, конечно, эти термины памяти и знаний не используются в риторике современного театра, но тем не менее все равно
рассматривается театр с точки зрения мышления, с точки зрения мысли. Et ça coïncide avec ce qui se passe aussi du côté des bibliothèques et du côté des musées, c'est-à-dire globalement le monde culturel. И это совпадает с тем, что происходит также в музеях и библиотеках, то есть можно сказать, что глобально это происходит во всем культурном мире. Je vais prendre un exemple caractéristique qui est celui du théâtre de la Commune à Aubervilliers dans la banlieue parisienne. И я приведу конкретный пример. Это пример театра Коммуны в Обервилье. C'est le projet que met en œuvre sa directrice, le metteur en scène Marie-Josée Malice. И это проект директора театра Мари-Жозе Малис. Elle propose une idée du théâtre qui est celle d'un théâtre comme le lieu privilégié de la pensée aujourd'hui. И речь идет о том, что театр, с ее точки зрения, это привилегированное место для мышления, для размышления. Mais une pensée neuve qui ne pourrait émerger qu'en contexte, dans un territoire donné. Но это место не какой-то мысли, а новой мысли, которая может возникнуть только в определенном контексте, в контексте театра. Ici, Aubervilliers, qui est une commune donc, de la banlieue nord, ouvrière, paupérisée et en grande partie place d'immigration à Paris. И надо сказать, что Обервилье – это коммуна достаточно сложная, коммуна, которая находится на севере Парижа, там живет рабочее население и очень много мигрантов. Depuis qu'elle est directrice de ce théâtre, Marie-Josée Malice a commencé un cycle qu'elle appelle des pièces d'actualité et qui sont des créations produites par le théâtre. И начиная с времени, когда Жозе Малис стала директором, она запустила такой проект, который называется «Актуальные пьесы». И это пьесы, которые рождаются в самом театре. Et le cahier des charges, les obligations de cette commande, c'est une implication effective dans le territoire, à la fois comme point de départ de la création, mais aussi comme aboutissement, comme point d'arrivée. On crée pour le territoire. И таким обязательным заданием, скажем, техническим заданием для создания такой актуальной пьесы является увеличение масштаба, некая амплификация или раздувание того территориального контекста, в котором существует театр. Alors, je vous lis la citation en français. Я вам зачитаю цитату по-французски, а у вас она здесь по-русски. La commune passe commande à de grands artistes et leur demande la vie des gens d'ici. Qu'est-ce qu'elle inspire à votre art? Les pièces d'actualité, ce sont des manières nouvelles de faire du théâtre. Elles disent que la modernité du théâtre, sa vitalité pour tous, passe par ce recueil qui fait de ce qui fait la vie des gens, des questions qu'ils se posent, et de ce temps du monde complexe, poignant, que nous vivons tous. Elles partent d'une population et elles disent qu'en elle se trouvera une nouvelle beauté. Mêlant parfois professionnels et amateurs, elles font du théâtre l'espace public de nos questions. Elles seront suivies de débats, d'échanges et renouvelleront avec éclat, émotion et drôlerie l'idée si belle du théâtre comme agora. Я не буду, наверное, дублировать, вы все, скорее всего, прочитали, только поясню, что здесь не пьеса о современности, а спектакль, не пьесы, не актуальные пьесы, как я перевела, а спектакли о современности. Но мой перевод, не то чтобы я хочу его как-то обосновать, но просто чтобы вы понимали, просто d'actualité во французском это часто что-то именно актуальное. Я просто хотела передать вот эту, ну, можно также понимать как о современности, то есть что-то, что на злобу дня, то, что происходит сейчас. Donc ces pièces vont mettre en lumière presque toujours des habitants invisibles, ou plutôt invisibilisés, des migrants, des membres d'un club de sport de boxe, les Chinois d'Aubervilliers, les membres d'une diaspora africaine en Côte d'Ivoire par exemple. Главная мысль этих пьес или этих спектаклей о современности – это невидимость определенных категорий граждан или такая вынужденная невидимость. То есть речь идет о мигрантах, о
членах каких-то спортклубов, например, боксеров, китайцев или представителей африканской диаспоры, например, представители Côte-d'Ivoire живут как раз вот в этом квартале. Dans sa pièce d'actualité numéro 8, celle-ci, qui s'appelle Institution, elle propose une vision du théâtre comme une institution civile de résistance à l'oppression. И в актуальной пьесе номер 8, которая называется «Учреждение», здесь речь идет о театре как о средстве сопротивления, политического сопротивления, на давление, в ответ на давление. En fait, la pièce est en deux temps. Dans un premier temps, il y a une représentation relativement classique. Et puis dans un deuxième temps, ça s'arrête. Et puis, elle ouvre les portes latérales du théâtre qui donnent sur la ville. И спектакль состоит из двух сцен или двух актов. Первый акт представляет собой достаточно такое классическое произведение, а во втором все прекращается, действие прекращается, открывается боковая дверь, здание театра, которое выходит на город. Et là, on assiste à ce qui apparemment n'est plus du théâtre. Des gens viennent et il y a une séance d'école régulière, une séance où les gens viennent apprendre le français et discuter entre eux de ce qui les concerne. Ce sont pour la plupart des immigrants. Ce sont tous des immigrants, pour la plupart sans papier. И здесь происходит нечто совсем другое, это уже не театр, потому что в открытые двери входят какие-то люди. Люди приходят для занятий французским языком, они изучают французский язык и на этом языке обсуждают свои насущные проблемы. Это как раз мигранты. Ils n'ont pas de passeport, Aurélie Brecht. Это люди, у которых нет, беспаспортные, да, у них нет бумаг. Ce qui m'intéresse ici, c'est que tout ce dispositif de pensée, c'est le théâtre, le lieu, l'institution qui en est le centre. И то, что меня интересует здесь, это то, что средство, которое позволяет нам мыслить, это сам театр. Dans cette proposition, sur l'ensemble, seuls 2 artistes sur 13 pièces ont travaillé en dehors du théâtre. И вот в рамках этого предложения было 2 артиста театра, которые участвовали в 13 пьесах. Les habitants viennent sur le plateau, mais les artistes sortent peu. А обычно они остаются на самой сцене и не выходят за ее пределы. Сами жители могут подниматься на сцену, но, как правило, сами артисты при этом не спускаются с нее. Alors ce dispositif que j'ai présenté, il a des côtés contestables. Hein. C'est kind of politics, comme disait tout à l'heure Mike Pearson. Le résultat est très discuté en France. И это средство достаточно такое спорное, как говорил Майк Пирсон в своей предыдущей лекции. То есть и сейчас во Франции отношение к этому театру неоднозначно. Mais l'exemple, les enjeux sont intéressants et l'exemple est caractéristique d'une certaine pensée de ce qui serait l'avenir du théâtre. Но пример, тем не менее, характерен в том, что можно представлять себе как будущее театра. Je reviens sur cette question du territoire. Я вернусь к вопросу территории. Un point qui m'intéresse, je vous ai dit que les artistes allaient voir la communauté des Chinois à Aubervilliers, une salle de sport, la communauté hispanique, les jeunes femmes d'origine maghrébine. И момент для меня интересный, это то, что, как я говорила, артисты посещают различные сообщества в городе, они приходят к китайцам, они приходят в спортклуб, они приходят к испанской диаспоре и так далее. Ils le font à chaque fois en investissant un quartier spécifique de la ville. То есть на каждый раз предусмотрен какой-то отдельный квартал города. On a une expression en français pour désigner ces quartiers qui ne sont pas des unités administratives mais des espaces plus flous liés aux gens qui les habitent. On appelle ça des lieux dits. И есть такой термин интересный во французском для обозначения этих кварталов, которые не выделены как административные единицы, но являются чем-то более размытым. Это такие сказанные места, названные места, ну то есть названные в разговорном языке, скажем.
ils deviennent des lieux une fois qu'ils sont dits, une fois qu'ils sont nommés, entendus, vus, racontés. И эти места становятся таковыми, когда они как-то поименованы, соответственно, кто-то услышал о таком названии и осознал, что они существуют. Тогда они начинают существовать. Et tous viennent au théâtre. И все это связано с театром. Il y aurait donc une responsabilité terrible pour les théâtres. И поскольку все это происходит от театра, то со стороны театра есть какая-то огромная ответственность. Ce serait celui d'être dans la ville, l'endroit où la pensée pourrait s'inventer, se déployer. А именно эта ответственность можно выразить так. Это место, где мысль может зародиться и может как-то развиться. Alors il y a deux modèles, le laboratoire И существует две модели. Это лаборатория et la lentille optique. и линза, оптическая линза. Alors je reviens à cette question des lieux où l'on pense. Je disais, penser oui, mais quoi, comment et pourquoi faire? И я возвращаюсь сейчас к идее места для мысли или места мышления. То есть, и опять стоят вопросы, если мы думаем «да», то что мы думаем, как мы думаем. L'une de mes collègues, Flore Garça-Marou, parle à une expression qui est celle de la pensée-théâtre. Pensée attachée avec théâtre. И одна из моих коллег, Флора Гарса-Мару, называет это так «мыслить театр». Dans notre monde théâtral, tout le monde s'accorde pour l'idée que le corps pense, que l'art produit de la pensée. И в театральном мире всеми признано, что тело мыслит, и оно продуцирует мысль. Искусство продуцирует мысль таким образом. Voilà, que c'est pas seulement que l'art traduit ou illustre une pensée qui aurait eu lieu avant, mais que le geste, le corps, le mouvement, la rencontre, la relation théâtrale est une forme de pensée. То есть не просто тело передает какую-то абстрактную мысль, которая зародилась в уме, но через жест, через движение, через встречу происходит еще нечто дополнительное, то есть оно само продуцирует мысль. Et après, cette pensée, elle peut être commentée, analysée et réintégrer les discours. Et on fait un bord de plateau ou une conférence philosophique. И затем эту мысль можно как-то анализировать и осознавать, и потом уже после самого спектакля, где-то прямо на задворках этого спектакля, провести философскую конференцию на эту тему. L'artiste Buren, qui produit des installations en art contemporain, dit que la couleur, de la même façon, c'est de la pensée pure, parce qu'elle ne peut pas être racontée, elle ne peut pas être dite. И современный артист Бюрен, который занимается цветом и занимается инсталляциями, он говорит, что цвет выражает нечто свое, что нельзя выразить словами. C'est une croyance. On travaille sur cette hypothèse, mais on n'arrive pas à l'expliquer. Alors on va prendre des exemples pour voir. И это, конечно, на уровне верования. То есть мы берем эту мысль как гипотезу. И сейчас я приведу пример. Une seule remarque essentielle pour nous, c'est que lorsqu'on demande à des gens de théâtre, des théoriciens du théâtre, de venir parler de la pensée au théâtre, les exemples sont toujours, presque toujours in situ. C'est le cas de Sriganchi. И важное замечание, что если театральным критикам предложить говорить о театре, то примеры всегда будут из театра институт. Prenons donc un exemple qui se passe dans un musée. Мы возьмем пример, который происходит в музее. Cet exemple, c'est celui de l'artiste Abraham Poincheval qui présente au musée de la chasse et de la nature une performance qui s'appelle Dans la peau de l'ours. И это художник, автор перформансов или мастер перформансов Абрахам Поншеваль. Его проект называется «Шкура медведя», и проект имеет место в Музее охоты и природы. C'est un artiste qui travaille sur la réclusion. Il s'enferme dans des œufs de pierre, dans la peau d'un animal, dans une crypte profonde bien murée.
И это артист, который практикует добровольное заточение в каких-то пещерах, каких-то природных таких пространствах закрытых, и в данном случае в шкуре медведя. Le musée de la chasse, il est en plein dans un quartier très hype de Paris. Музей охоты расположен в таких очень хайповых кварталах Парижа, то есть очень таких мажорных, наверное, можно сказать. Pour les gens branchés. Ну, то есть, опять же, мажорных для людей, у которых есть деньги, как таких модных людей, наверное. Les chasseurs ne vont pas au musée. Конечно, охотники в музей не ходят. Les amoureux des animaux ne vont pas au musée de la chasse. И также любители животных не ходят в музей охоты. Qui va au musée de la chasse et de la nature? А кто же тогда ходит в музей охоты и природы? Les amateurs d'art contemporain Любители современного искусства. et les enfants. И дети. Les conservateurs du musée ont développé une politique très active de performance et d'exposition d'art contemporain pour faire venir du monde. Куратор музея предпринял такую активную политику перформансов и частых выставок современного искусства. Cet artiste raconte que l'idée de s'enfermer dans la peau d'un ours lui est venue en montagne, où il était pour une autre performance longue, et où il a vu arriver des chasseurs avec des dépouilles d'animaux, alors que lui s'était senti si proche de la nature. И идея, вот сам артист рассказывает, что эта идея пришла к нему, когда он находился в горах и проводил там очень длинный перформанс, и тут он увидел охотников, которые шли вот с тушей медведя, и в то время как он как раз находился в каком-то месте очень приближенном к природе. Il est donc enfermé 13 jours, c'est fermé, hein, on ne le voit pas. Il est enfermé pendant 13 jours et filmé, et on peut voir de l'extérieur qu'il est dans l'ours. Он провел в шкуре медведя 13 дней. Его совершенно не видно снаружи, то есть он полностью закрыт, но он сидит внутри, и в этот момент его снимает камера. Les visiteurs viennent lui parler, ils lui font la lecture. Посетители с ним разговаривают, и он читает им лекцию. Et les enfants veulent savoir comment il fait pour digérer l'ours. Дети спрашивают, как он питается, медведь. L'image est très compliquée. На самом деле питается внутри медведя он непросто. L'artiste hiberne comme un ours. То есть артист впадает в такую гибернацию, как медведь, то есть такую спячку. Mais il y a une dimension survivaliste de fin du monde pour survivre dans la peau d'un ours, comme les soldats dans la campagne de Russie qui se seraient cachés dans la peau d'un cheval. И на самом деле здесь есть сюрреалистическое измерение, такое на грани представлений о конце света, как можно выжить в шкуре медведя, примерно какие-то аллюзии на русскую кампанию Наполеона, когда солдаты укрывались в шкуре лошади. C'est aussi une image du post-humain. И также это постчеловеческие какие-то образы. Et en même temps, ça s'agrège à tout un imaginaire de la bête sauvage qu'il y a en nous. C'est une campagne contre le harcèlement sexuel. Vous voyez que l'homme est un ours. И одновременно это аллюзия на дикого зверя, который сидит внутри нас, то есть это кампания против сексуального насилия, потому что в каждом человеке есть такой медведь. C'est à la fois un geste de devenir animal de l'homme et une violation de ses cultures. И это одновременно становление животным из состояния человека и разрушение могил. Je reviens à ma question de la pensée. Я возвращаюсь к вопросу мысли. L'idée au musée, et c'est la même chose au théâtre, c'est qu'il y a quelque chose dans l'accidentel qui résiste toujours à sa conceptualisation. И идея приходит из музея, но то же самое происходит в театре. Это то, что случайное сопротивляется всякой концептуализации. On peut dire que le musée et le théâtre sont des dispositifs inquiets. Можно сказать, что музей, как и театр, являются такими беспокойными устройствами. Inquiets parce que ça n'est pas stable. Обеспокоенными, потому что они нестабильны. De même que la parole peut s'incarner au théâtre dans des corps de façon transitoire et toujours renouvelée et jamais satisfaisante. Точно так же, как слово может принимать в театре совершенно
беглые формы в виде декора, в виде каких-то жестов, диалогов и так далее. То есть всегда это нестабильно. L'objet et la pensée ne peuvent que se rejoindre de façon instable. То есть объекты мысли соединяются и могут соединяться только нестабильным образом. Ici, vous voyez l'actrice qui est Victoria M dans une performance, un spectacle d'Angelica Lidl. Здесь вы видите актрису Викторию Эль, которая участвует в перформансе Анжелики Лидл. Dans un musée, le musée de Marseille, Это музей Марселя, où elle devait travailler sur les objets qu'on lui présentait. и она должна была работать с теми предметами, которые ей даются. Au début, elle avait choisi des objets dans le musée très symboliques. Сначала она выбирала какие-то объекты символические для нее в музее. La roue du destin. Колесо судьбы. Et puis finalement, elle a dit donnez-moi n'importe quoi. А потом она сказала наконец, ну дайте мне все, что угодно. Et toute la performance consiste à dire c'est n'importe quoi de garder cet objet. И весь перформанс состоял в том, что хранить этот объект не имеет никакого смысла. Détruisez-moi tout ça. Все это надо просто уничтожить. Et par la pensée et par la parole, elle ravage le musée. И таким образом мыслью и словом она нападала на музей и его полностью разграбила. Je vais évoquer un deuxième exemple, très différent. Я приведу вам второй пример, который полностью совершенно другой. Et je vais le faire très vite. Я вам Si ça marche. сделаю это очень коротко, если сработает. Ça se passe dans un quartier parisien. C'est une commande d'un festival pour une artiste italienne. И это происходит в квартале Парижа, где проходит фестиваль. Je vous ai parlé pour le moment d'un rapport avec la bête, d'un rapport avec l'objet et nos environnements matériels. Je vous parle de quartier et d'habitation. Мы только что говорили о zвере, о материальном объекте и соотношении с ними. А сейчас мы поговорим о квартале и об окружении. La performance, c'est une phrase en morse avec des lumières qui s'allument et qui s'éteignent dans un immeuble. Перформанс состоит в том, что при помощи света и азбуки Морзе высвечиваются какие-то фразы. Ça dit « J'aimerais tellement rentrer à la maison ce soir ». А фраза такая: «Я бы так хотела вернуться сегодня вечером домой». Ça se passe dans un quartier qui aujourd'hui en France est très connu pour accueillir des campements de migrants. И происходит это в том квартале, который сейчас известен в Париже тем, что там очень часто появляются лагеря беженцев, мигрантов. Des gens qui sont sans papier Люди, у которых нет документов. et qui sont régulièrement évacués par la police. И их оттуда регулярно выгоняет полиция. La performance a eu lieu à Bruxelles Перформанс проходил в Брюсселе, et à Riga aussi et en Corée. а также в Риге и в Корее. Elle n'avait pas du tout le même sens dans un immeuble d'étudiants et là. И, конечно, в каком-то здании, где живут студенты, и в общежитии студентов или здесь, этот перформанс носит совершенно разный окрас. Je vais passer un petit peu. La performance attire l'attention sur des gens qu'on ne voit pas. И перформанс привлекает внимание к тем людям, которых мы не видим. Quand ils sont interrogés, les gens qui ont participé à la performance, qui sont les habitants de l'immeuble, disent « Ah ben comme ça, les gens ils voient que nous, on a beau être un milieu social, on sait faire des choses quand même. » И потом, после участия в перформансе, мы задавали участникам вопросы, и они говорят: да, вот теперь люди видят, что мы здесь живем. Individuellement, allumer et éteindre la lumière. То есть они индивидуально сами включают и выключают свет. Mais collectivement, faire art. Но все вместе, получается, это искусство. Ce que ça met en question, c'est la question de la communauté. Qu'est-ce qui fait communauté? И таким образом вставить вопрос о том, что такое община, что такое сообщество, что оно делает. Je parle donc d'attention, attirer l'attention, focaliser l'attention. И я буду говорить о внимании, о привлечении внимания. Et pour ça, je vais évoquer un auteur qui est Yves Citon, qui a publié Pour une écologie de l'attention. И для этого я буду использовать пример артиста Ива Ситона об экологии. Его проект называется «Об экологии внимания».
il y a un mouvement de pensée autour de l'économie de l'attention, où tout le monde déplore que notre attention soit volée par toute cette distraction autour de nous. Существует такая тенденция, такое движение сейчас в пользу экологии внимания, потому что все оплакивают наше бедное внимание, которое все пытаются разорвать, оторвать, каждый себе как-то привлечь к себе. Et on s'inquiète pour nos enfants hyperactifs. И также есть огромное беспокойство относительно наших гиперактивных детей. L'écologie de l'attention réfléchit non seulement à comment garder notre attention, mais à ce qu'on peut en faire. И экология внимания размышляет о том, как, во-первых, сохранить наше внимание, а во-вторых, что с ним делать. Et donc il parle de la description des flux médiatiques pour arriver à la façon dont nous pensons individuellement. И он размышляет о движении медиапотоков и как, переходя от них, прийти к нашему индивидуальному мышлению. Pour décrire, et ce qui nous intéresse directement dans la question du théâtre in situ, Yves Citon évoque les phénomènes de la scène et la façon dont la scène focalise l'attention de tous. И для описания вопросов театра инситу Ив Ситон рассматривает, каким образом сцена привлекает внимание. Et il dit, et c'est juste, pourquoi nous, collectivement là, vous me regardez tous, vous auriez tous à me donner votre attention, et moi, qu'est-ce que je vous donne en échange de mon attention? И он задает вопрос абсолютно справедливый, почему вот вы здесь все, весь коллектив, вас много, вы обращаете внимание на меня, ваше внимание приковано ко мне, а я в ответ, что я вам даю в ответ. Et donc il évoque un dispositif à l'échelle 1 pour 1, attention donnée, attention reçue. И он применяет дальше такой механизм один к одному. То есть одно внимание, как бы один квант внимания получен, один дан в ответ. Et cette question de la distraction devient très intéressante. Au lieu de la déplorer, on peut considérer qu'elle fait partie précisément du dispositif de la performance in situ. И встает вопрос отвлечения, которое используется в театре инситу, вместо того, чтобы оплакивать то внимание, которое, или жалеть о том упущенном внимании, которое уходит, мы будем его использовать в таком перформансе один к одному. Certes, une partie consiste à focaliser l'attention et à la ramener sur des points. Безусловно, часть перформанса состоит именно в самой концентрации внимания и привлечении к определенной точке, к определенному объекту. Par exemple, ces populations invisibles dont je parlais tout à l'heure. Например, к тем невидимым слоям населения, о которых я говорила только что. Mais ça conduit aussi à réfléchir à ce que la dispersion du regard, la dispersion de la pensée est essentielle. Но вторая часть говорит о том, насколько важным является рассеяние взгляда, внимания и мысли. Ici, vous voyez une image de la performance de Boris Charmatz, Danse de nuit. Здесь вы видите фотографию перформанса Бориса Шарматца «Ночной танец». L'image est nulle, elle ne montre pas que c'est dans un grand hangar industriel immense. Но, к сожалению, фотография неудачная, потому что на ней не видно, что происходит этот перформанс в огромном промышленном таком помещении. Et la lumière, vous voyez, elle est portée par le dos des performeurs. Et pour éclairer ceux qui dansent, ils doivent être très proches et face de ceux qui regardent. Освещение, как вы видите, закреплено на спине перформера. То есть для того, чтобы можно было увидеть танцовщика, перформер должен подойти к нему очень близко. Attention donnée, attention reçue. То есть внимание отдано и внимание принято. Un deuxième concept intéressant, c'est celui de l'attention flottante. Второе интересное понятие, интересный концепт – это движущееся, плавающее внимание. Yves Citon l'emprunte à la psychanalyse. Yves Citon занимается психоанализом. L'idée, c'est que c'est en n'écoutant pas et en ne regardant pas qu'on écoute et qu'on entend autre chose. Идея состоит в том, что не глядя и не слушая, мы видим и слышим нечто помимо произносимого и видимого. Sur le plan médical, c'est agaçant, mais sur le plan théâtral, ça a du sens.
С медицинской точки зрения это может как-то так раздражать, но с точки зрения театральной это имеет смысл. C'est comparable à toutes les théories de l'interprétation. И это можно сравнить с различными теориями интерпретации. Il y a des éléments qui distraient et qui font entendre autre chose, une pensée spectrale qui est là dans l'œuvre et qui n'est pas précisément dite. Есть различные элементы, которые рассеивают внимание и заставляют видеть нечто другое. Это некая спектральная мысль. Et donc, Yves Citron conclut sur ce qu'il appellerait une écologie de l'attention. И Ив Ситон приходит к тому, что он называет экологией внимания. Et écologie, il fait un jeu de mots avec l'écho. Экология, здесь есть игра слов, потому что эхо по-французски это эко, значит здесь еще эхо. Et il nous invite à prendre, et c'est la citation, donc pas besoin de traduire, à prendre acte des transformations relationnelles et technologiques qui structurent notre époque actuelle, que ça nous plaise ou non. И он призывает к политической экологии внимания, приводящей нас к принятию акта трансформации отношений и технологий, которые структурируют нашу эпоху, нравится нам это или нет. Qu'il faut faire d'une certaine distraction une force émancipatrice. И что нужно определенное отвлечение, которое будет носить эмансипирующий характер. Je dis juste la fin. Et chercher jusque dans les divertissements ce qui peut nous aider à réorienter notre attention. И таким образом можно будет увидеть в рассеянности, отвлеченности некую эмансипирующую силу. Je vais donc conclure sur cette question de l'écologie. Итак, я хочу подвести итог к вопросу экологии. Qu'est-ce que c'est que l'écologie politique? Что такое политическая экология? Elle relève d'un changement de paradigme majeur. Она связана с глобальной сменой парадигмы. Elle implique que nos outils intellectuels, que nos références politiques sont très insuffisantes pour saisir les enjeux qui sont ceux de notre époque. И состоит она в том, что наши мыслительные инструменты и также наши политические референции абсолютно недостаточны. Changement climatique, Изменение климата, migration climatique. Климатические мигранты, климатическая миграция. Donc de plus en plus à prévoir des déplacements massifs de population. То есть все больше и больше слои населения подвергнуты миграции. Nécessité absolue de changer nos modes de vie. То есть абсолютно необходимо изменить образ жизни. Nécessité de saisir les choses non plus à l'échelle mondiale d'un libéralisme triomphant. И нужно менять вещи не только на каком-то глобальном уровне, путем какого-то торжествующего либерализма, mais à une échelle terrestre. но нужно также действовать в масштабах Земли. C'est-à-dire de façon très précise sur le territoire, le corps, la communauté que nous habitons. То есть действовать очень точно на территории, в том сообществе, где мы живем, и на уровне тела. Mais avec la conscience de l'interdépendance de chacun de ces territoires. Но с сознанием взаимозависимости всех этих маленьких территорий. Et la conscience aiguë aussi de la solidarité que ça implique. И также с обостренным сознанием солидарности. Quand on touche à un bout de la toile, évidemment, ça a des implications sur l'autre. Конечно, если висит ткань, и вы подергаете за один конец, то это повлияет и на другой конец ткани. Chaque intervention sur le tissu, le contexte, modifie l'ensemble. И каждая операция с этой тканью будет менять весь контекст. Je crois que c'est très précisément là, à cette échelle variable, micro-politique et macro-politique, И мне кажется, что именно вот в этих масштабах, микрополитических и макрополитических, то есть изменяемых масштабах, que le théâtre in situ peut nous permettre de faire des investigations. Театр инситу и позволяет нам проводить исследования. Il oblige à voir ensemble. Потому что он заставляет видеть целое. À voir ensemble des choses qui ne sont pas de la même époque, de la même temporalité, du même espace, de la même pensée.
имеется в виду, что вещи, которые мы видим одновременно, это не обязательно вещи одного времени, одной эпохи, одного пространства и одной идеологии. Je vais terminer par l'évocation d'un philosophe et un sociologue des sciences qui s'appelle Bruno Latour. Я хочу закончить цитаты философа и научного социолога Брюно Латура. Je vous lis la citation en français, mais vous pouvez la voir en russe. Je m'interromps et vous lisez. Ну, это как хочет публика, потому что, в принципе, все могут прочитать, пока автор читает цитату на французском. Если вам нужно повторить, я повторю. Читайте. То есть всем видно вопрос, на самом деле. Если не видно, то можно прочитать. Не видно? Не видно. Окей, je lis parce que c'est pas visible. Le décalage entre l'importance de ce qui est en jeu et le répertoire étroit d'émotions et de sensations avec lesquelles nous essayons de saisir ces questions, c'est ce dont il va nous parler. Есть разрыв между важностью того, что поставлено на кон, что находится в игре, и узким репертуаром эмоций и ощущений, через которые мы пытаемся понять эти вопросы, схватить их. D'où l'idée que sur scène, on pourrait explorer toutes ces dissonances avec un médium plus ancien et plus flexible que la philosophie. И отсюда идея, что на сцене можно исследовать эти диссонансы, эти расхождения с помощью более древнего и более гибкого средства, нежели философия. Pour moi, seul le théâtre peut permettre d'explorer la gamme des passions correspondant aux enjeux politiques contemporains. Мне кажется, что только театр может позволить исследовать гамму чувств, соответствующую современным политическим вопросам. Si les questions écologiques, par leur ampleur, leur ubiquité ici et là-bas, leur durée, sont au sens propre irreprésentables, и если вопросы экологии из-за своего размаха, вездесущности, длительности в определенном смысле неизобразимы, alors c'est aux œuvres d'art, qui sont toujours aussi des œuvres de pensée, d'essayer de les représenter à nouveau au sens. Произведением искусства, а они всегда являются также произведениями мысли, остается пробовать передать чувства заново. De pratiquer grâce à la scène ce qu'on appelle en science une expérience de pensée. И проводить благодаря сцене то, что в науке называется мысленным экспериментом. Qui pousse ce que l'état des techniques, des théories ou des habitudes ne permet pas encore de résoudre. Который позволяет решение проблем, которые современное состояние технологий, теорий и наших привычек пока не позволяет разрешить. Cela permet d'avancer de nouvelles hypothèses et évidemment, c'est là toute la force du théâtre. Cette expérience de pensée se fait en public et pas seulement dans la tête. И это позволяет выдвигать новые гипотезы, и, очевидно, именно в этом состоит сила театра, поскольку этот мысленный эксперимент происходит еще и публично, а не только у нас в голове. En fait, ce que permet la performance in situ, alors je suis désolée parce que je suis allée très vite sur des exemples que je n'avais pas le temps de développer ici, c'est une attention très précise portée à l'environnement. И в чем состоит самая суть перформанса in-situ? Извините, что пришлось так быстро перескочить через все примеры, не получилось их подробно описать. Это то, что внимание приковано к окружению. C'est-à-dire à ce qui change quand on ajoute quelque chose ou qu'on modifie quelque chose dans un environnement. То есть мы исследуем, что меняется, когда мы как-то меняем окружение, что-то к нему прибавляем или что-то убираем. Autrement dit, à la durabilité d'un contexte. Иначе говоря, это некая устойчивость контекста. À sa capacité d'accueil. Его способности принимать перемены. L'accueil de ce qui est étranger. Принимать то, что ему чуждо. Inattendu. И неожиданно. Éventuellement dévastateur. И, очевидно, разрушительно для него, может быть. Mais pas seulement. Но не только. Il s'agit de mettre à l'épreuve la souplesse et la résilience d'un environnement. И речь идет о том, чтобы проверить гибкость и гибкую резистентность окружения. Alors tout à l'heure j'évoquais deux formules, deux modèles. Только что я говорила о двух моделях или о двух формулах. C'était le modèle du prisme. Это модель призмы. Attendez un tout petit instant, j'y reviens. Сейчас придется вернуться, поэтому надо подождать, пока Аурелия вернется к предыдущим слайдам. Parce que j'ai beaucoup abrégé. Потому что я очень все сократила.
Et c'était donc celui du prisme, la lentille, j'ai dit, et puis c'était celui du laboratoire. То есть призма, или, как я сказала, линза, или лаборатория. Вот две модели. C'est-à-dire ce qui ouvre vers l'extérieur. То есть то, что открывает, выходит наружу, да? Et ce qui se sert d'un milieu protégé pour expérimenter. И то, что служит охраняемой средой для проведения экспериментов. En réalité, c'est la même chose. Но по сути это одно и то же. Je vous remercie. Спасибо. Спасибо. Любопытно, что Арвели включает в поле своих рассуждений новые психологические теории, и мы видим, что идея Гертруды Стайн, да, о спектакле как ландшафте, как пейзаже, да, такая знаменитая ее метафора, как-то коррелирует с вот этой новой идеей о нашем рассеянном внимании. Да? То есть это как бы идеи авангарда, они переосмысляются сегодня, и мы видим, что они взаимодействуют вот с технологиями, с нашим изменившимся восприятием. Мне бы хотелось задать вопрос о взаимодействии с библиотечным пространством. Я так понимаю, что вы этим занимались, и завтрашний наш день как раз посвящен лаборатории в библиотеке Алвара Алта, где мы увидим показы режиссерской лаборатории «Культурный герой 21 века». Как работает библиотечное пространство, взаимодействует ли оно с какими-то театральными спектаклями, с перформансами? Я так понимаю, что у Арвели тоже есть какие-то примеры, да, на эту тему. Merci de cette question. Oui, ce qui est compliqué dans cette conférence, le premier point, c'est qu'en réalité, la théorie aujourd'hui reprend des théories très anciennes, y compris par exemple celle de la capacité de l'art à prédire le futur, et essaye de le réinvestir à nouveau frais, d'une nouvelle manière, pour essayer de penser à ce que nous pourrions faire aujourd'hui. Действительно, тема сегодняшней лекции становится сложной благодаря тому, что современные теории начинают перекликаться со старыми теориями. Например, такая теория, которая говорила о том, что искусство может каким-то образом влиять на будущее. И сейчас есть новые способы переосмысления этой теории. Bon, je passe tout de suite à la question sur le musée. Alors, globalement, je travaille sur beaucoup d'espaces qui ne sont pas des espaces théâtraux, mais du point de vue de la structure qui accueille et pas du point de vue du théâtre. Обычно я работаю с учреждениями, которые по сути не являются театральными, но речь идет только о структурном несоответствии, потому что по духу это все равно, по сути, это все равно театральные пространства, могут быть таковыми являться. Ça peut être un hôpital, ça peut être une mairie ou ça peut être un musée. Это может быть больница, мэрия, и это может быть музей. J'ai aussi une spécialité de muséologie, donc effectivement, j'ai beaucoup travaillé sur la performance au musée. И я также являюсь музеологом, поэтому также я работала над перформансами в музеях. L'un des points très importants, c'est celui de ce que cherche à faire l'espace muséal, et évidemment, ça dépend complètement du type de musée. Но, конечно же, важный момент состоит в том, что каждый перформанс, который проходит в музее, естественно, зависит от контекста самого музея. On ne peut pas généraliser entre un musée d'art contemporain, un musée de sciences, un musée de société ou un musée des beaux-arts. То есть нельзя здесь обобщить и все музеи, музей современного искусства, музей естественной истории и музей изящных искусств, и как-то обобщить, сказать перформансы вот в этих музеях. Et pour les bibliothèques, je vais y venir. Я вернусь еще к библиотекам. On repère simplement des tendances qui sont des tendances communes, théâtre, musée et bibliothèque, qui sont d'offrir des espaces de disponibilité pour considérer et penser un objet, une théorie, un propos. И можно только сказать, что есть некая общая тенденция для театров, музеев и библиотек, а именно предоставить некое доступное пространство, доступное для того, чтобы мыслить об объекте или о какой-то идее и так далее.
Alors il y a un phénomène qui est vraiment majeur actuellement, en tout cas en France, vous m'expliquerez comment les choses se passent ici, qui est une pression infernale pour faire dans la dimension événementielle dans les musées et dans les bibliothèques. Я не знаю, насколько вы мне подтвердите, как происходит у вас, или наоборот опровергнете, но вот во Франции сейчас очень такой яркий феномен того, что есть определенное давление, чтобы как можно больше событий, каких-то акций проходило в пространствах музеев. Donc ça implique une programmation de conférences, mais aussi de plus en plus de musique, de lecture, de textes littéraires, et puis de performances, de spectacles et beaucoup de danse. И, то есть составляется очень плотная программа различных конференций, но не только, а также различных лекций, чтений каких-то книг, публичных чтений, перформансов. À minima, il n'y a aucun lien, et c'est ce qui est pratique avec la musique et la danse, c'est qu'on peut éviter de se poser la question de la pertinence. Ну, что проще с музыкой и танцем, потому что здесь не встает обязательный вопрос о том, насколько это уместно. Mais au mieux, ça permet de positionner fortement la capacité du musée à faire entendre une pluralité de discours sur un objet donné. Но самое главное это то, что такие мероприятия позволяют сделать сильный акцент на плюрализме идей, которые предлагает пространство музея. Dans le fond, le musée et le théâtre reposent sur la même chose, qui est un mythe, qui est celui de la présence. И по своей сути и музей, и театр зиждется на мифе, так называемого мифе присутствия. L'objet excède toujours les discours qu'on peut tenir à son propos. Объект всегда может стать дискурсом, который будет ценен сам по себе. Le discours n'épuise jamais l'objet. Il a toujours besoin d'être là parce qu'il pourrait toujours dire quelque chose de plus. И дискурс никогда не исчерпывает объект. То есть всегда можно сказать об объекте еще нечто большее, что еще не было сказано. Sauf qu'il ne parle pas. Одно ограничение, что объект этот не говорит сам. Le drame lui-même, fort heureusement, résiste à sa description. Человеческая драма, к счастью, сопротивляется всякому описанию. Et qui plus est, du point de vue du programmateur en musée, il peut toujours être réitéré. И все, что было запрограммировано, было запланировано к проведению в музее, всегда можно воспроизвести снова, повторить. Donc en fait, il y a toutes sortes de cas. L'articulation peut être très précise, très étroite, ou au contraire très lâche. И поэтому здесь артикуляция может быть, с одной стороны, очень точной и очень жесткой, а с другой стороны, она может быть очень свободной. Et je terminerai juste sur un point qui me paraît important. J'évoquais le philosophe Jacques Rancière et la question de l'émancipation du spectateur. Я позволю себе закончить на таком моменте, который является очень важным для меня. Я вам говорила о философе Жаке Рансьере и об эмансипации зрителя. C'est devenu une référence absolument incontournable partout dans le monde culturel français. Поскольку во французском культурном мире это стало абсолютно неизбежной отсылкой во всем культурном мире. Pour le meilleur et pour le pire. И это и к лучшему, и к худшему. Le pire étant souvent que ça incite les artistes, autant que les universitaires, à une posture de retrait. А к худшему это то, что артисты таким образом имеют тенденцию занимать некое вторичное положение, немножко делают шаг назад от публики. On peut le voir aussi du côté du programmateur de musée qui programme du spectacle vivant. И это можно также видеть в образе куратора музея, который, например, запланировал какую-то выставку. Il dit je programme, mais je dis à personne ce que ça doit vouloir dire. Pourquoi je le programme, c'est pas indispensable. Vous ferez votre propre idée. То есть он запланировал какое-то мероприятие, какой-то перформанс или выставку, но он не говорит, какая за этим стоит идея, почему он это сделал. Он говорит, вы сами должны придумать, почему я это сделал. Ce qui est un contresens sur la pensée de Rancière. И, конечно, это противоречит мысли Рансьера. L'idée est plutôt qu'une proposition forte ne peut pas être imposée comme une idée seule,
et que tout ce qui compte, c'est de savoir que celui qui est en face de vous s'autorise ou non à décider que c'est intéressant ou pas. Потому что идея Рансьера состоит в том, что сильное предложение не является только идеей и какой-то неоспоримой идеей. Оно предполагает также и другие мнения. Alors pour les bibliothèques, la question de la bibliothèque, la question de la bibliothèque dans ces lieux où l'on pense, elle est complexe parce qu'on peut la saisir à plusieurs niveaux. Что касается библиотек, да, те места, в которых мы мыслим, здесь, конечно, это очень комплексный вопрос. Le premier niveau, c'est le niveau de la bibliothèque de ville dans lesquelles les livres sont accessibles à tous, disposés dans les rayons. Ну, первый уровень – это городская библиотека, где книги выставлены, и каждый может подойти и взять их с полки. Avec l'idée que la pensée va naître des relations faites entre les objets que le regard ou la pensée va rencontrer. C'est cette idée de l'accidentel qui va faire naître une idée neuve. Vous n'aviez pas pensé prendre ce livre, il est là. И идея состоит в том, что мысль родится из этого случайного отношения взгляда и книги. То есть мы увидели, нам захотелось взять, и появилась новая идея. Dans les bibliothèques aujourd'hui en France, les choses se pensent de façon beaucoup plus liée à l'organisation de l'espace et à l'occupation des lieux. То, что происходит в современных библиотеках Франции сейчас, это идея связи с окружением, связи с пространством, организации. Avec une très forte programmation d'expositions, de conférences et de spectacles vivants. И очень много проводится в этом контексте выставок, живых спектаклей, перформансов. On pourrait envisager que les choses se fassent dans un investissement de l'espace bibliothèque tel qu'il est. И можно представить себе, что вещи будут происходить в том пространстве, которое принадлежит библиотеке, и оно будет занято этим перформансом. De fait, les choses se font de plus en plus différemment, c'est-à-dire que cette programmation, elle est plus volée, elle ne fait plus irruption dans le milieu, mais on construit des auditoriums dans les bibliothèques. И настолько это часто происходит, что уже такие выставки или мероприятия уже ничего не нарушают, потому что они происходят постоянно. Это происходит естественно, то есть создаются целые аудитории внутри библиотек. Même chose au musée. En fait, on retrouve des systèmes, des dispositifs type plateau, mais à petits frais, avec pas d'arrière-scène et très peu de moyens techniques. То есть это так же, как и в музеях. Ну, конечно, бывает установка каких-то подмостков, таких временных, небольших, но это связано с затратами, поэтому происходит нечасто и очень в малых масштабах. Mais dans le meilleur des cas, en tout cas, ça met en évidence la complexité de la scène aujourd'hui, qui ne se fait pas à part de la lecture, de la réflexion, de la parole, de la conceptualisation, mais bien dans l'articulation. Donc, au mieux, et cela arrive dans des espaces, et en particulier, je pense par exemple à la bibliothèque du Centre Pompidou, on a une programmation d'exposition ou de spectacle vivant très forte, et qui à chaque fois est conçue comme un point de départ pour une mise en relation avec des invisibles de la bibliothèque. И здесь это как раз показывает сложность современной сцены, потому что она никогда не идет отдельно от слова, от концептуализации, от мыслительной деятельности. И, например, то, что сейчас происходит в библиотеке Помпиду, различные выставочные мероприятия, живые спектакли, они всегда являются также отправной точкой для того, чтобы начать думать и рассуждать на эту тему. Si vous vouliez un exemple concret, par exemple, très récemment dans cette bibliothèque qui est dans le centre Pompidou, mais qui est à part du musée d'art moderne, il y a une exposition consacrée à un auteur qui est Jean Echnoz. И чтобы привести вам конкретный пример, вот сейчас как раз недавно в центре Помпиду, но не в отделе современного искусства, был перформанс Эшноза, Жена Эшноза. Et donc la politique culturelle de l'établissement, il se fait en articulant ce qui est le propre de la bibliothèque, c'est-à-dire la mise en valeur de livres, une large exposition très bien scénographiée qui prend vraiment une place très importante dans l'espace de la bibliothèque, et puis tout un dispositif régulier
de performance et de lecture qui prennent appui sur l'écriture de Jean Echnoz. И здесь очень важно посмотреть, какие различные измерения приняли события в центре Помпиду, потому что здесь была очень широкая артикуляция, то есть речь шла не только о книге, об измерении самой книги, но также были огромные выставки, в том числе сценографированные, и тут же проходили перформансы, лекции, чтения. Спасибо. Есть ли вопросы? Я хотела спросить, в том спектакле «Институщен», о котором вы рассказывали, момент, когда открывалась дверь и входили люди на урок французского языка, понимали ли они, что они являются частью спектакля? И как это было им артикулировано или не было? Alors non seulement ça a été expliqué, mais ils en sont parfaitement conscients, ils acceptent que d'autres viennent les regarder travailler. Le dispositif est compliqué, hein. Il est compliqué à mettre en œuvre parce qu'au cœur, il y a toujours cette question de l'émancipation. Je vais expliquer après. И это часть ответа. Конечно, им объяснялось очень четко, они понимали, что на них придут смотреть. И на самом деле это очень сложное такое устройство, сложный механизм, и я сейчас объясню, в чем состоит сложность. En fait, c'est un travail dans la durée. Il y a eu une première pièce d'actualité qui avait investi un hôtel de squatteurs, de sans-papiers, et où il y avait eu un très long travail d'écriture pour que ces sans-papiers, hein, ces gens sans passeport, qui n'ont pas le droit d'être là, viennent expliquer leur vision de la vie, des choses, du monde et de leur situation. И на самом деле получилось, что это очень такой долгосрочный проект оказался. Первая актуальная пьеса, или вот пьеса о современности, состояла в посещении жилища сквотеров, ну то есть люди, которые захватили квартиры и там просто живут, у которых нет никаких документов. И был написан достаточно длинный сценарий, потому что здесь людям, вот этим сквотерам, позволялось выразить свое мнение, свое видение мира. Ils étaient rémunérés pour le spectacle. И за спектакль они получили деньги. C'était un emploi, un revenu, et ils étaient rémunérés pour le faire, quoique la loi française ne l'autorise pas. И это, потому что это была официальная работа, они, соответственно, получили за это доход, и то, в чем им было отказано французским правительством, они получили благодаря спектаклю. Elle l'autorise pas parce qu'on ne peut pas faire une fiche de paie à quelqu'un qui n'a pas de papier. Потому что вы не можете выписать счет-фактуру тому, у кого нет документов, поэтому, естественно, государство технически этому противоречит. Donc avec ce premier spectacle, le théâtre a été habité durablement par cette communauté de migrants. И поэтому в течение постановки этого первого спектакля в театре буквально жили вот эти люди, у которых не было документов. L'institution prend la suite de ça. А институция или учреждение уже было в фарватере этого первого спектакля. Il faut imaginer que les choses sont très compliquées. Quand les gens sont là parce qu'ils viennent parler de leur vie, de leurs conditions de vie, de ce qu'on peut faire dans un centre de rétention pour étrangers, des règlements qui y sont appliqués, il faut imaginer qu'ils ne sont pas d'accord entre eux. И это достаточно сложно, потому что вы можете себе представить, когда люди приходят говорить о своем опыте, о своих жизненных условиях, и порой это были люди, которые находились долгое время в центрах задержания для иностранцев. По всей вероятности, эти люди между собой не согласны. Et de fait, ça a mis le théâtre très en difficulté pour une raison qui n'était peut-être pas attendue au préalable, c'est que quand on a une parole émancipée, c'est-à-dire que les participants se sentent autorisés à parler, à penser et à défendre leur vision des choses et du monde, et bien ils tiennent parfois un discours qu'on n'a pas du tout envie d'entendre. И сложность состоит в том, что мы хотим, чтобы речь участников была эмансипирована, а это значит, что им позволено говорить все, что они думают. Но в результате мы можем получить некую речь, которую нам неприятно слышать. Par exemple, quand une jeune femme défend
la nécessité des règlements, du couvre-feu, de l'interdiction de faire venir des gens dans sa chambre parce qu'elle dit que ça la protège, ça n'allait pas du tout dans le sens de ce que le metteur en scène attendait. Например, когда молодая девушка говорит, что необходимо вести комендантский час, потому что иначе в ее комнату входит кто попало, когда она хочет уже спать и хочет просто побыть сама с собой, это совсем не то, что хотел бы слышать режиссер. Comment on assume une posture d'émancipation de l'autre quand on a quand même besoin de temps en temps de maîtriser la prise de parole? C'est très compliqué. То есть как мы можем человеку предоставить эмансипированную позицию, при том, что мы все-таки хотим остаться режиссером и как-то контролировать процесс. On demandait aux spectateurs de ne pas intervenir du tout, de ne pas descendre sur le plateau. Certains se sont émancipés, l'ont fait. Venir discuter. Например, мы попросили не подниматься на сцену зрителей, а некоторые, вопреки этому требованию, все равно поднялись и стали говорить. La plupart n'osaient pas parce qu'on ne dérange pas des gens qui travaillent. Но большинство этого не делают, потому что обычно люди, которые работают, им не мешают. Donc tout tenait à la tension entre la perception du lieu comme école et la perception du lieu comme plateau. И поэтому здесь все обращалось вокруг внимания к месту как место проведения уроков в школе и место проведения спектаклей. La limite, c'était le droit d'intervenir pour dire non, ça c'est indigne. И граница состояла в том, что есть право сказать нет, это не нужно делать. Спасибо большое. Очень жаль, что пришлось сокращать вам доклад. Вы начали с примера Рансьера о том, что театральные практики и практики протеста расходятся. Но ведь известно, что это произошло потому, что протест ушел в интернет. И можно ходить там в интернете протестовать, не выходя на улицу. С другой стороны, музеи все развиваются за счет мультимедийных средств, которые увеличивают возможности для получения знаний и переживания посетителям артефактов. И у меня хочется спросить вопрос, может вы ответите, вот когда мы говорим виртуальная реальность, дополненная реальность, вот как она в современности влияет, изменяет, собственно, театральное действие, то есть взаимодействие актера и зрителя, если можно что-то сказать. Absolument. Ça me paraît un élément qui est extrêmement important et donc j'évoquais tout à l'heure la pensée de Citon avec son écologie de l'attention et qui va au rebours de cette angoisse d'une attention dispersée et qui dit au contraire on a là des possibilités extraordinaires. Ces possibilités, elles sont essentielles pour nous et en termes écologiques, elles sont indispensables, en termes politiques, elles le sont. La vraie question est de savoir ce que nous faisons nous ensuite de cette possibilité qui nous est offerte. Donc ne pas penser les choses en termes de surplus ou d'excès qui seraient en soi dommageables, mais évidemment la question c'est qu'est-ce qu'on fait sur le plan politique de cette possibilité-là. Это очень важный элемент, и спасибо за ваш вопрос. Но как раз я говорила в примере Ситона, когда он вводил понятие наоборот, то есть то, что отвлечение не является чем-то плохим, а наоборот является источником возможностей. Далее, вернее, внимание является источником возможностей, а не чем-то избыточным. А вопрос дальше состоит в том, что мы с этим вниманием делаем на политическом плане. Je pense justement que le théâtre permet je parlais de la diversité des échelles tout à l'heure, ce sont des échelles de temps, on en a parlé déjà, la possibilité d'avoir des superpositions d'époques, mais ce sont évidemment des possibilités qui sont vraiment celles du théâtre, de travailler le lieu en profondeur, et pour ça les outils numériques sont indispensables. И я говорила как раз сейчас о том, что театр позволяет использовать различные измерения, например, времени, то есть различные эпохи могут налагаться друг на друга, но также, безусловно, огромная прерогатива театра состоит в том, что он может работать над пространством в глубину, и здесь как раз можно использовать цифровые технологии. Et donc sur simplement cette idée qu'il y avait divergence entre certains types de paroles politiques aujourd'hui qui sont celles des gens, et puis un certain type de théâtre. Je pense que Rancière ne prend pas en compte tout l'éventail, loin de là. Il est clair qu'aujourd'hui, l'idée d'un théâtre qui soit une écologie politique, elle implique ce rapprochement très fort. Ce que je disais simplement, c'est qu'on manquait de la parole politique susceptible
de rendre compte justement de la pluralité de ce que permet aujourd'hui le théâtre. Et cette question de l'utilisation d'Internet à des fins qui sont des fins essentiellement politiques est évidemment cruciale dans cette perspective. И действительно этот разрыв между современной политической речью и тем, что предлагает театр, и здесь Рансье рассматривает целый веер возможностей, очевидно, но политическая экология состоит как раз в очень сильном сближении, и тот плюрализм, который не был доступен раньше, он становится доступным в том числе благодаря вот этим современным технологиям. À chaque fois, il s'agit de mode d'occupation de l'espace. И каждый раз речь идет о способе занятия пространства. Спасибо. Мы еще раз благодарим Арли и нашу прекрасную переводчицу. И также мне хотелось бы напомнить, что образовательная программа «Что такое эксперимент» проходит при поддержке Французского института в Петербурге и программа академических обменов Фулбрайт. Я вас всячески призываю сходить на их сайты, смотреть, какие предлагаются возможности для обучения и какие культурные события вы можете посетить.